Лечение соплей и кашля у ребенка. Дети болеют насморком и кашлем в несколько раз чаще взрослых, но страдают при этом не меньше. Заложенный нос не позволяет дышать, а кашлевые толчки во многих случаях причиняют боль. И выделение из носа, и кашель обычно сопровождаются повышенной температурой тела, которая приносит немало неприятных ощущений маленькому пациенту. Но если родителям известно, как вести себя с больным ребенком и чем ему помочь, есть возможность облегчить течение болезни и предотвратить осложнения. Причины такие симптомы, как сопли и кашель у ребенка, наиболее характерны для ОРИ, острой респираторной инфекции. Ее провоцируют вирусы, которые внедряются в клетки и размножаются, используя клеточные ресурсы, а также бактерии, поражающие респираторный тракт. Доктор Комаровский говорит о том, что сопли и кашель – это типичное проявление респираторной патологии в детском возрасте. Ринит – это воспаление слизистой оболочки носа, во время которого возникает дилатация, расширение сосудов и нарастание отека. Выделение из носа жидкой или густой слизи, то есть насморк, сопровождает течение вирусного и бактериального ринита. У ребенка нарушается дыхание, что приводит, в свою очередь, к нарушению сна, снижению аппетита или отказу от груди у новорожденных. Кашлем называется выдох через рот, который характеризуют как форсированный или судорожный. Несмотря на связанные с кашлем страхи и опасения за состояние ребенка, он несет в себе защитную роль. Изначально кашель приспособлен для того, чтобы очищать респираторные пути от мешающей нормальному дыханию слизи и тем самым предотвратить продвижение инфекций в нижние их отделы и развитие осложнений. Конечно, не всякий кашель полезен, и если речь идет о коклюше, когда кашлевые приступы изматывают ребенка, его лучше прекратить. Но есть виды кашля, появление которых помогает организму выздороветь, и борьба с ними искусственным путем, медикаментами, это вред для здоровья ребенка. Кашель делится как продуктивный, с выделением мокроты, непродуктивный, сухой. Длительность заболевания ОРИ составляет от нескольких дней до 2 недель, исключая инкубационный период, который зависит от разных факторов, в том числе от типа возбудителя. Некоторые инфекционные агенты имеют особенности. Так, вирус парагриппа нередко становится причиной развития крупа, стеноза гортани, а респираторно-синцитиальный вирус провоцирует обструктивные бронхиты и бронхиолиты у детей раннего возраста. Кашель, сопли и температура 37 градусов Цельсия могут сопровождать любой вид ОРИ, поэтому по клинической картине нельзя сказать, какой вирус или бактерия вызвали болезнь. Сопли и кашель у грудничка без температуры – повод думать об аллергической патологии и как можно раньше проконсультироваться со специалистом. Если же сопли и кашель появились у ребенка на море во время отдыха, высока вероятность инфекции в условиях акклиматизации. Симптомы у грудного ребенка. Для грудных детей ОРИ может стать тяжелым испытанием, так как в связи с анатомическими особенностями им сложно дышать ртом при заложенном носе. Кашлевый толчок слабый, выражен вяло и мокрота склонна застаиваться, что повышает вероятность ее дополнительного инфицирования и развития бронхитов, бронхиолитов и пневмоний. У детей до 3-6 месяцев еще сохраняется иммунитет к некоторым возбудителям, полученный от матери, но на респираторно-синцитиальный вирус он не распространяется, поэтому сопли и кашель у грудничка могут объясняться заражением этим видом инфекции. Течение ОРИ у грудного ребенка характеризуют такие клинические признаки, как затруднение или отсутствие носового дыхания, выделение из носа мутного секрета, отказ от кормления при выраженном насморке, потеря массы тела, повышение температуры тела до 39 градусов Цельсия, рвота, расстройство стула. Бронхиолит – это поражение бронхиол, терминальных отделов бронхиального дерева, при обструкции которых наблюдаются признаки дыхательной недостаточности. Наиболее часто встречается у детей до 18 месяцев, и превалирует в числе патологий нижних дыхательных путей у детей до 6 месяцев. Кроме респираторно-синцитиального вируса, развитие бронхиолита может быть вызвано инфицированием вирусом гриппа и парагриппа, вирусом кори, аденовирусом и цитомегаловирусом. Заболевание проявляется следующими симптомами: увеличение частоты дыхания, тахипнои, втяжение податливых мест грудной клетки, раздувание крыльев носа, кряхтение или стон во время дыхания, синеватый оттенок кожных покровов и слизистых в области носогубного
треугольника, сухой кашель. Указанные признаки сочетаются с картиной РИ повышением температуры тела, насморком, продолжающимся от 24 часов до нескольких суток. После чего появляются одышка и покашливание, свидетельствующие о начале бронхиолита. Диагностика. Целью проведения диагностических мероприятий при появлении соплей и кашля у детей является уточнение локализации воспалительного процесса, определение степени тяжести состояния, идентификация возбудителя при подозрении на вирусную инфекцию, как правило, не проводится, это объясняется отсутствием специфических лекарственных средств и схожим терапевтическим алгоритмом касательно ОРИ вирусного происхождения, протекающей с поражением верхних и нижних дыхательных путей. Используются такие методы, как общий анализ крови, рентгенография, компьютерная томография органов грудной клетки, пульсоксиметрия. При бронхиолите целесообразно провести выявление респираторно-синцитиального вируса, который является наиболее вероятным возбудителем, так как положительный результат позволит избежать назначения антибактериальной терапии. Лечение. Вопрос о том, как правильно лечить ОРИ у маленького ребенка, всегда актуален. Педиатр Комаровский советует при кашле, соплях и температуре предпринять следующие действия: удостовериться, что температура в детской не выше 19 градусов Цельсия и влажность соответствует 50-70%, промывать нос или капать физиологический раствор, солевые капли, аквамарис. Маример, Хьюмер, не кормить насильно, не допускать обезвоживания, проветривать комнату, вытирать пыль, убрать ковры, мягкие игрушки. Комаровский говорит также о том, что у ребенка может появиться кашель от соплей, если отделяемое из полости носа стекает по задней стенке глотки. Научное название такого явления – синдром постназального затека. Муколитики или разжижающие мокроту средства ацетилцистеин, амброксол стоит давать только при кашле с вязким секретом, который трудно эвакуировать. Для лечения кашля у грудного ребенка их применять нельзя, у него ослаблен кашлевый толчок. Увеличенный объем мокроты он самостоятельно откашлять не сможет. Сосудосуживающие средства у детей применяются только по строгим показаниям. Опасным последствием бесконтрольного использования является развитие медикаментозного ринита. Зависимость от капель характеризуется более коротким временем воздействия и вынуждает пациента для облегчения дыхания постоянно увеличивать дозу. Поэтому вводится ограничение длительности применения до 7 дней. Грудным детям сосудосуживающие капли применять можно, только посоветовавшись с врачом. Дело в том, что некоторые вещества, способствующие сужению сосудов слизистой носа и уменьшающие отек, оказывают системное влияние. У маленького ребенка очень легко превысить максимально допустимую дозу, особенно если используется средство без пометки «для детей». Показаниями для применения сосудосуживающих капель могут быть полное закрытие носовых ходов при рините, высокая температура тела в сочетании с назальной обструкцией, риск развития отита, воспаление среднего уха. Антибактериальные средства без назначения врача запрещены к использованию в детском возрасте. Так называемое профилактическое их применение может быть бесполезным, когда у ребенка вирусная инфекция имеет побочные эффекты. Особенно при неправильной дозировке. Антибиотики входят в схему терапии бронхиолита, если диагностические тесты свидетельствуют о наличии бактериальной инфекции. Читайте далее. Лечение затяжных соплей у ребенка. Заложенный нос без соплей ребенка. Хлюпанье носа без соплей у грудничка. Профессиональная консультация ведущего детского врача.